Идентификация транспортных средств. Определение марок. Режим сканирования. Выбор подходящего обмундирования. Поиск объекта. Анализ. Объект совпадает. Мне нужна твоя одежда, сапоги и мотоцикл. Ты забыл сказать «пожалуйста». Уберите его от меня! Вытащите! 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 Возьми. Ты не уедешь на чужом мотоцикле, сынок. Так что слезай, пока я тебя не продырявил. Не подходи ко мне.